Мне звонок в дверь. И стук. Я подхожу к двери и говорю: оставьте у двери! Мне еще раз стук. Я говорю: оставьте у двери! Подхожу, смотрю в глазок, а там просто два полицейских стоят. Ровно 5 минут назад. Просто 5. Я такой думаю, ну все, пиздец, меня пришли паковать, походу. И они такие, просто я отвечаю, смотрю в глазок, говорю: оставьте у двери, они такие: ну ладно, и уходят.